Основні атаки окупантів зосереджені на Покровському напрямку. Ви на Сватово-Джерельно-Куп'янському напрямку. Яка у вас ситуація? Те, що можемо розповісти нашій глядацькій аудиторії е, так, якщо можна, я буду на ну, мені звичайнові на, на якій я привик балакати. Я буду так добре. Звичайно. Смотрите. Э, ситуация сейчас на все на всей линии мы полностью все на связи с, э, с парнями как бы там и смотрим да и по поводу покровска как они продвигаются у нас ситуация э, не лучше у нас ситуация не лучше у нас также враг происходит разведку боем постоянные кабы э, в нашей стороне то есть э, комп, целый комплекс идет у них идет кабы артиллерия пехота кабы артиллерия пехота Укрепление, как бы, поймите правильно, укрепление здесь, это Харьковская область, это не Донецкая область, если они в Донецкой идут, в Донецкой области уже с 2014 -го года укрепление, то здесь, э, как бы, укрепление не с таких давних пор и как бы здесь им еще, как бы, ну, не скажем так легко идти, но не сложно, скажем так, гораздо, гораздо проще, чем э, идти на там, Донецких этих направлениях. Куда они сейчас двигаются? То есть продвижение у них есть, не будем скрывать, продвижение есть, оно небольшое, но оно есть. Движение идет в купенску, то есть есть такое, есть такие села там Сентивка и Песчаны, которые недавно вот отбито было. На днях буквально я смотрю, кстати, на вашем канале это тоже там человек рассказывал. Песчаны с двух этих сторон, с двух этих сторон, то есть идет, ну, возможно какое-то наступление, возможно, то есть я не знаю, будет перегруппировка какая-то, но конкретно их цель. Э, ну так как мы вот ну так смотрим на это все на карту, если посмотреть, если цель у них в Донецкой области Покровск, это железная дорога, правильно? Так же как и у нас Купинск-Узловый, это тоже железная дорога. То есть это будет это, это сполучение для того, чтобы для того, чтобы, ну как бы э, каждая волна потребует логистики. Логистика, понимаете, должна быть железная дорога. Это, это такая как бы основная основная трасса для того, чтобы э, ну доставлять вражеские там эти БМП, БМД, э, БТР и танки, то есть такую вот полностью эту всю эту. Uh -huh. uh -huh. а да, на нашем продвижении тоже как бы есть какое какое продвижение. Uh -huh.